представить министра здравоохранения и социального развития, доктора медицинских наук, члена-корреспондента Национальной академии наук Бишналиева Алмукадара Саидовича. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые участники сегодняшней встречи. Я рад видеть всех на этом мероприятии, посвященном обсуждению одной из важных тем вакцинации против COVID-19. Как вы знаете, на сегодняшний день по стране вакцинировано минимум первой дозы 586 тысяч человек. Это составляет 25% от подлежащей силовой группы. Это одна из пути навстречу коллективной иммунизации. Я хочу отметить, что такие районы, как Нокатский, Харасуйский, Джунгалский, эти районы занимают лидирующее место по стране. Там вакцинация идет полным ходом. В этих районах вакцинировано минимум первой дозы 44%, и это составляет 39% от подлежащей группы соответственно. При этом необходимо понимать, что некоторые районы отстают от средних темпов по стране. Мы должны усиливать информационную поддержку кампании вакцинации. И эта информационная работа по вакцинации не должна прекращаться, так как при возникновении информационного вакуума начинают появляться различные недостоверные информации с антипрививочным окрасом. Это подрывает национальную кампанию по вакцинации. Я ставлю задачу, чтобы министерство ввело абсолютно открытую политику, чтобы сотрудники реагировали и давали полную и доступную информацию. И сегодняшнее мероприятие – это первый шаг реализации открытости для средств массовой информации. Я уверен, что в будущем такие встречи будут доброй традицией. Уважаемые журналисты, я хотел бы попросить вас пользоваться проверенной информацией, которую вы всегда можете получить у первоисточника, то есть у нашего министерства. Если есть острые вопросы, требующие немедленного реагирования, обращайтесь к пресс-секретарю, либо через официальные страницы министерства Facebook и Instagram. Мы обещаем оперативно отвечать на все заданные вопросы. Более того, сегодня мы привлекли международных экспертов для ответов на часто задаваемые вопросы в рамках кампании по вакцинации. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить страновой офис Всемирной организации здравоохранения за поддержку, а также экспертов, которые, несмотря на свою занятость, решили принять участие на этой встрече. Особо хочу подчеркнуть, что наша стратегическая задача вакцинировать не менее 70% взрослого населения для формирования коллективного иммунитета и скорейшего выхода из COVID-кризиса, чтобы весь Кыргызстан вернулся в зеленую зону. Мы знаем, что во всех сейчас учреждениях Кыргызстана вакцинируются сотрудники. Одним из первых, кто вакцинировался, это Всемирная организация здравоохранения, где первая вошла в зеленую зону. И у нас Министерством здравоохранения и социального развития разработана такая эмблема, и кто будет проходить 70% вакцинацию во всех организациях и во всех тех учреждениях, кто коллектив сотрудники прошли вакцинацию, будет такая эмблема. Разрешите первую такую эмблему включить Назире Пулатовна, от этого, которые прошли первую вакцинацию. Это 8. И в настоящее время, сегодня только уже двое журналистов меня спрашивали насчет ревакцинации против COVID-19. Мы все знаем, что в настоящее время более 150 вакцин разработано в мире. Ни одна вакцина еще не прошла времени изучения, и поэтому каждая страна, каждая компания, которая предлагает нам вакцины, дает эффективность. Например, эффективность Спутник V дает 95%, эффективность Синофарма дает 75%, и Модерна, Pfizer тоже дают 90-95%. Но, увы, там остается 5, 10, 20%, которые эти вакцины неэффективны.
И многие нам задают вопросы, когда можно ревакцинироваться. В настоящее время первая задача мы ставим, чтобы наше население, 70% населения нашей республики получили первую и вторую дозу вакцины. Но наши ученые и Министерство здравоохранения и социального развития изучают все данные в мире, где выпускаются вакцины, когда можно делать ревакцинацию. Я так думаю, что многие ученые и те компании, которые выпускают вакцины, дают, что эффективность вакцины, по данным некоторых ученых, от 8 до года. Некоторые дают больше. То есть вакцинация началась только с марта месяца 2021 года. Некоторые начали в прошлом году, с лета, и поэтому опыт многих стран мы изучаем, когда можно ревакцинироваться. Но в настоящее время задача у нас стоит о том, что первую и вторую дозу провести вакцинацию взрослому населению нашей страны. И второе, часто задаваемые вопросы, какие последствия и какие надзор побочными проявлениями проводится нашим министерством после вакцинации. И нашими специалистами разработаны цифровые данные в программе Денсулук, когда каждый, получивший вакцину, оценивается по этой программе Денсулук. Мы были свидетелями в последнее время, когда в Алабухе наши солдаты получили вакцину AstraZeneca, и более 55 солдат проявились жалобы на головные боли, слабость, страх. То есть мы знаем, что при таких молодых людях, при коллективных вакцинациях всегда у них есть страх иммунизации, у них есть страх об проявлениях, которые пишутся в интернете. И такое проявление произошло в Алабукинском солдатами. Наша группа, министерство активно реагировало на эти случаи. И мы тот же день создали комиссию во главе заместителя министра здравоохранения Рахматуллаева, отправили всех специалистов, и они в течение 5 суток изучали все проявления, которые произошли у этих солдат. На вторые сутки те проявления, которые были повышение температуры, головные боли, слабость, они прошли. Они прошли, и никаких не было осложнений, более тяжелые, не было никаких летальных исходов. Поэтому наше Министерство здравоохранения и социального развития каждое проявление подходит индивидуально и назначается соответствующие наблюдения, лечения. Я вам хочу еще сказать, что с начала 29 марта, как мы начали вакцинацию, не было ни одного тяжелейшего осложнения, не было летальных исходов. То, что в прессе говорится насчет больную Исаховой, мы провели тщательную судебную экспертизу, и в тканях легких нашлись вирус COVID. То есть до вакцинации больная Исахова, она болела. И то, что вакцинировано, это дало уже проявление в тот период, когда уже прошло инкубационный период. И то, что в клеточном уровне, который мы сейчас ждем, на днях будет и гистологические исследования всех органов
умершей Исаковой, и мы тогда еще журналистам подробно дадим причинно-следственную связь смерти нашего больного. Спасибо. Спасибо, Павел Владимирович. Для следующего пресного слова я хотел бы пригласить представителя ВОЗ Кыргызстана, доктора Антыхову Назиру Платовну. Спасибо большое, Бакир Ишенович. Уважаемые господа журналисты, уважаемый господин министр, уважаемые представители ЮНИСЕФ, уважаемые ученые и представители центров. Сегодня мы позвали это пресс-кафе, и я думаю, это станет теперь частой и доброй традицией. Цель пресс-кафе, прежде всего, это наладить открытый диалог со средствами массовой информации между журналистами и специалистами в области здравоохранения, в том числе и с независимыми экспертами, а также привлечь вас, как средства массовой информации, для убеждения населения в пользу и в необходимости вакцинации против COVID-19. Как уже сказал уважаемый Алынкадыр Савердинович, вакцинация населения началась во всех районах одновременно. В некоторых районах она идет хорошо, в некоторых районах она развернута недостаточно. Но и есть различные антивакцинаторы и кампании против вакцинации, потому что были достаточно многочисленные публикации в средствах массовой информации о том, что побочные эффекты вакцин бывают необратимые и даже со смертельными исходами. Поэтому наша цель, чтобы вы, господа журналисты, не только отражали проверенную информацию, но еще были нашими медиаторами, нашими союзниками, чтобы вы убеждали население, что вакцинация безопасна и каждый должен стремиться получить вакцину. Я хочу представить команду ВОЗ. Людмила Мосина, она сейчас подключена онлайн из Копенгагена. Для того, чтобы общение было более доступным, мы специально пригласили и русскоязычного эксперта. Она ответит на все ваши вопросы в отношении позиции ВОЗ по вакцинам и вакцинации. Жанара Бекенова, она здесь в зале сидит. Вот. Она является тоже международным сотрудником и экспертом ВОЗ по вакцинации. Она находится здесь аккредитованная в Бишкеке. Кроме того, у нас еще находится в зале сотрудник Акбар Эсенгулов. Он является нашим сотрудником по готовности к чрезвычайным ситуациям. Мы все готовы ответить на ваши вопросы. Благодарю за внимание. Спасибо, Назира Платовна. Для следующего приветственного слова я хочу пригласить госпожу Юлию Олейник. Это заместитель представителя ЮНИСЕФ в Кыргызстане. Слово вам. Спасибо большое, уважаемые коллеги, журналисты. Добрый день. ЮНИСЕФ приветствует и поддерживает широко разворачиваемую кампанию по вакцинации в Кыргызстане. Мы рады видеть, что кампания набирает обороты, и уже 280 тысяч людей полностью вакцинированы. А также, как мы сейчас слышали от министра, 25% целевой группы получили первую дозу. Вакцинация является единственным способом преодоления пандемии. И решение вакцинироваться – это не только забота о своем здоровье и о здоровье близких, но и решение, способствующее более быстрому преодолению социально-экономических последствий пандемии. Экономика может встать на ноги только тогда, когда население будет вакцинировано и сможет противостоять новым волнам вируса. В контексте нехватки вакцин против COVID-19 ЮНИСЕФ совместно с ВОЗ поддерживает правительство в рамках глобального механизма COVAX в обеспечении равного и справедливого доступа к вакцинам против COVID-19. Как вы знаете, в конце июля первая партия вакцин была доставлена в Бишкек через механизм COVAX. Кроме того, в рамках COVAX этим летом страна уже получила более 2 миллионов шприцов, а также боксов для их безопасной утилизации.
Также при поддержке Глобального альянса по вакцинации ГАВИ ЮНИСЕФ помогает усовершенствовать холодовую цепь, и в ближайшее время мы доставим дополнительные морозильные камеры и холодильники для вакцин. Помимо наличия вакцин и оборудования, важным условием является повышение спроса на вакцины среди населения. И именно поэтому мы поддерживаем Министерство здравоохранения и социального развития в проведении информационной кампании по вакцинации в Кыргызской республике. Здесь очень важна роль средств массовой информации в донесении достоверной и своевременной информации о вакцинах. Именно от журналистов зависит, какую информацию, какие экспертные мнения слышат люди в разных частях и в глубоких, далеко в глубинках Кыргызстана, что они знают и какую достоверную информацию они имеют. Мы благодарны представителям СМИ, журналистам, которые присутствуют здесь, за внимание к этой важной теме. И рассчитываем на ваш вклад в преодоление пандемии. Только вместе и сообща мы сможем преодолеть пандемию вместе. Спасибо. Спасибо, госпожа Олейник. Также я хотел представить тех экспертов, которые здесь находятся. Это Герик Марис, руководитель программы образования и здравоохранения офиса ЮНИСЕФ, заместитель министра здравоохранения и социального развития Бетурганов Улугбек Бетрусунович, директор Центра укрепления здоровья и массовых коммуникаций Алтымышева Нурила Алмазбековна, кандидат медицинских наук, руководитель научно-технической экспертной группы по иммунизации Бабаджанов Нурмухамед Джамалович, доктор медицинских наук, руководитель Центра по борьбе с вирусными инфекциями Нурматов Зургин Шарипович, а также Ишинапысова Гульбара Сатугуловна, директор Республиканского центра иммунопрофилактики. Также с нами онлайн находится, как Назир Платон отметил, доктор Людмила Мосина, сотрудник Европейского регионального бюро ВУЗ, программа иммунизации и болезней, предотвращаемых с помощью вакцин. А также госпожа Асель Садбаева, это доктор наук, профессор университета БАТа. Тогда я прошу вас, журналисты, откроем сессию, можете задавать вопросы. Вопросы можете задавать как и международным экспертам, так и экспертам национальным. Слово. Пожалуйста, представьтесь, имя, агентство и вопрос, кому адресован. Спасибо. Прошу. Нурбек Иманов, Алабы 24. У меня вопрос и к Министерству здравоохранения, и к ЮНИСЕФ, и к ВОЗ. Как известно, для путешествий вакцины, которые применяются сейчас масштабно в Кыргызстане, это Синофарм и Спутник Ви, с ними не всегда есть возможность, например, поехать в Европу или в Соединенные Штаты. И какую работу ведет, может быть, ЮНИСЕФ, ВОЗ или Минздрав для того, чтобы преодолеть вот этот барьер? Потому что, с одной стороны, вакцины имеют значение как для массового здравоохранения и борьбы с коронавирусом, но, как мне кажется, для многих людей возможность, например, путешествовать, вакцинировавшись, тоже играет немаловажную роль. И вот AstraZeneca, к сожалению, так много сейчас у нас прививается. Какая работа ведется в этом направлении? Спасибо за вопрос. Лубастунова, слово. Рахманчон, на этот вопрос хочу отметить, что на сегодняшний день у населения есть возможность выбора вакцин, и AstraZeneca тоже достаточно уже сегодня. И сейчас население, конечно, когда выезжает в командировку, на учебу или по каким-то семейным обстоятельствам в зарубежные страны или оформляют визы, конечно, там указываются, значит, те страны, в основном европейские страны, указывают вакцины AstraZeneca, Pfizer и Moderna. Но так как мы уже начали с конца марта месяца и уже основное население уже начало получать те вакцины, Синофарм или Спутник, но хочу отметить, что
вакцина Sinopharm, она входит в состав списка ВОЗ для экстренного применения в период ЧС. И, как и многие страны, наш сертификат, который был разработан и утвержден, он тоже уже как бы получает одобрение многих стран. И если население к нам обращается и просит, чтобы мы каким-то письменным подтверждением подтвердили о вакцинации 2 доз, то мы стараемся по месту прививания предоставлять такие документы. Но это уже неизбежно, мы не можем им, из-за того, что они уже 2 дозы тех вакцин получили, и чтобы дополнительно 3-ю дозу AstraZeneca или тех вакцин мы им не можем предложить. Но сейчас я хочу сказать, что уже в рамках COVAX для страны будут доступны и Pfizer в количестве 250 тысяч доз, это будет в конце сентября, и Moderna, который рассматривается к началу следующего года, и AstraZeneca тоже будет в последующем достаточно в рамках COVAX. Спасибо. Спасибо. Сейчас, секунду. Вы хотели услышать также позицию Всемирной организации здравоохранения. Для этого я хотел бы передать слово доктору Людмиле Мусиной. Доктор Мусина, вопрос был о позиции ВОЗ в отношении ограничений на путешествия в связи с получением той или иной вакцины. Спасибо. Да, спасибо. ВОЗ неоднократно в нескольких своих позициях повторяла, что мы считаем, что не должно быть ограничений по путешествию между странами, связанными с вакцинацией, поскольку разные страны имеют разный уровень доступа к вакцинам, и это будет несправедливо по отношению к странам. И насколько мы знаем, сейчас имеется такой цифровой паспорт коронавирусный, который используется в странах Европейского Союза, но этот паспорт используется сейчас только для путешествий внутри Евросоюза, внутри Шенгенской зоны, и поэтому этот паспорт включает только те вакцины, которые зарегистрированы в странах Европейского Союза. И нужно заметить, что этот паспорт включает не только вакцинацию, а разрешение на поездку получают и те люди, у которых есть отрицательный тест на COVID, то есть человек должен быть либо вакцинирован, либо у него должен быть отрицательный тест на COVID, либо он переболел в последние полгода ковидом и с подтверждением, лабораторным подтверждением. Насколько нам известно, Европейская комиссия дала рекомендацию странам, когда они будут решать вопрос об открытии шенгенской зоны, о путешествии стран за пределами шенгенской зоны в страны шенгенской зоны, то есть третьих стран, Европейская комиссия рекомендовала странам использовать список вакцин, которые были включены в список вакцин для применения в чрезвычайных ситуациях ВОЗ. Разумеется, каждая страна будет решать самостоятельно, когда и как открывать свои границы, при каких условиях, но таковы были рекомендации Европейской комиссии. Спасибо. Спасибо за ответ. Да, прошу. Аида Матбекова, телеканал «Мир». Вопрос министру здравоохранения. Вот вы говорите, что на сегодняшний день 17% населения получило 2-ю дозу. Скажите, пожалуйста, какие меры рассматриваются на данный момент в министерстве, чтобы стимулировать наших граждан получить вакцину? Например, в Москве выдают деньги, там, по 1000 сом, рублей сертификат выдают пенсионерам. Рассматриваются ли такие варианты? Какой механизм конкретный вы рассматриваете? Скажите, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Мы тоже вводим разные виды стимуляции. Это первое, то, что молодежь, которые провакцинировались, они выходят в нашу программу и получают из каждой оперативной, то есть мегаком, битер, и это 10 килограмм противовать. Мы ведем переговоры с торговыми центрами, ведем переговоры с кафе, ресторанами и договорились и включили
тоже электронная цифровизация. Там, где вы показываете сертификат или то, что вы прошли вакцинацию, там тоже имеются различные уступки. Некоторые рестораны предлагают вам, что вы хотите, кофе, пиво, бесплатно. Спасибо. А то, что другие страны ставят машины, деньги, она еще у нас экономически, знаете, в каком состоянии, мы не планируем. Какие еще меры не рассматривать, чтобы больше стимулировать людей? Эксперты говорят, что это низкий темп. Но с другой стороны, видите, мы те учреждения, которые медики и социальное развитие соцфонда, которые прошли 70% вакцинацию, мы им даем путевку отдыха по 12 дней. На Иссыкуле уже начали. И я так думаю, что то, что мы можем стимулировать, ведем переговоры с профсоюзами. И в настоящее время мы уже договорились на 1500 путевок, которые уже люди отдыхают на Иссыкуле. Это пенсионеры? Спасибо. Кто провакцинировался, те, которые организации. Уважаемые журналисты, давайте, пожалуйста, по одному вопросу, да, на микрофон. Если потом у вас будут вопросы, вы еще раз можете подойти. И касательно вашего вопроса, что вы говорите, что эксперты утверждают, что темп вакцинации низкий, давайте мы спросим также у наших международных экспертов, которые видят ситуацию глобально. Я хотел бы задать этот вопрос параллельно двум экспертам, это доктору Людмиле Мосининой и госпоже Саркбаевой. Можете поделиться, пожалуйста, опытом о темпах вакцинации в регионе и как в них коррелирует с Кыргызстаном? Спасибо. Спасибо. Может быть, я тогда начну. Всемирная организация здравоохранения, Европейское бюро ВОЗ создала систему слежения за охватом прививками против ковид в каждой из 53 стран нашего региона. Мы регулярно получаем отчеты от каждой из стран и следим за прогрессом в состоянии вакцинации. И те данные, которые мы получили, говорят о том, что на начало августа, на середину августа около 50% всего населения в Европейском регионе ВОЗ получила первую дозу вакцины, как минимум одну дозу вакцины, и 38% всей популяции, мы не говорим только о взрослых, это вся популяция, получили полную серию вакцинации. Однако я должна заметить, что многие страны, особенно те, которые у нас имеют более высокий уровень доходов, имели доступ к вакцинам, начиная с конца декабря 2020 года. И мне хотелось бы отметить, что учитывая, что Кыргызстан получил вакцину только в июле, и что страна смогла мобилизовать все ресурсы и вакцинировать 25% подлежащего населения первой дозой, это является очень хорошим достижением и хорошим успехом. Но мне хотелось бы еще раз подчеркнуть то, о чем говорила Назира Булатовна, что, как правило, в каждой из стран достижение охвата 25-30% в основном зависит от того, насколько хорошо мобилизуются ресурсы программы иммунизации, системы здравоохранения для того, чтобы ввести вакцинацию тем лицам, которые определены как целевые группы. Однако за пределами 30% наступает стадия, когда необходимо мобилизовывать все ресурсы для того, чтобы охватить вакцинацией те группы населения, которые, возможно, могут иметь сомнения по поводу безопасности вакцин, те, которые будут просить о большей информации о вакцинах.
И, безусловно, эта пресс-конференция сейчас является чрезвычайно важной для того, чтобы мы могли предоставить эту информацию населению, убедить население в необходимости и безопасности вакцинации, а также для того, чтобы установить, я думаю, вот эти хорошие коллаборативные связи со средствами массовой информации, для того, чтобы мы имели возможность предоставлять эту информацию с вашей помощью. И я прошу прощения, я ошиблась. В июле поступила вакцина, которая поставлена в рамках COVAX, и в марте страна получила первые вакцины по двусторонним соглашениям. Но в любом случае это достаточно серьезный успех программы иммунизации, и мы надеемся, что темпы вакцинации будут усилены, и страна при наличии вакцины, которая сейчас ожидается, сможет привить еще большую часть населения и допривить тех, кто получил одну дозу. Потому что все исследования, которые проводились у нас в регионе с методом математического моделирования, показывают, безусловно, что наибольшего снижения смертности, а также снижения госпитализации, тяжелых заболеваний можно достичь, прививая именно те группы населения, которые находятся в наиболее высоком риске тяжелых осложнений ковид, которые сейчас и прививает Кыргызстан. И второе, что необходимо прививать как можно больше людей, как можно более короткие сроки, для того, чтобы увидеть воздействие вакцинации на время заболевания. Спасибо большое. Спасибо. Госпожа Садбаева. Здравствуйте, уважаемые участники пресс-конференции. Меня слышно нормально, да? Так точно. Угу. Да, во-первых, я хотела бы еще раз повторить то, что вакцинация – это единственный способ выхода из пандемии сейчас, и поэтому нам обязательно необходимо ускорить темпы вакцинации как можно быстрее. Честно говоря, когда я увидела данные о том, что в Кыргызстане уже привили более 25% первой дозой и более 17% второй дозой, меня это очень обрадовало. Потому что я думала, что темпы вакцинации немножко меньше сейчас, поскольку вакцинация в целом в Кыргызстане началась намного позже, чем во многих других странах мира. Я думаю, что не нужно сравнивать все страны, потому что в разных странах вакцинация началась в разное время. Как мы уже знаем, например, в США, в Великобритании, в Израиле вакцинация началась в декабре. И, конечно же, темпы вакцинации там намного больше. Меня радует то, что уже провакцинировано более 20%, и я бы хотела призвать как можно больше населения вакцинироваться сейчас. И, пожалуйста, задавайте вопросы о вакцинах, об эффективности вакцинах, о безопасности вакцинах, потому что все вот эти беспокойства у населения о безопасности, например, или о эффективности, мы на все эти вопросы сможем найти ответы и сможем вам показать много данных уже из разных стран, где вакцинация идет уже намного более быстрым ходом. Спасибо. Спасибо. Там вот вопрос появился в чат-боксе. Вопрос международным экспертам. Минздрав делает какие-нибудь прогнозы насчет 4-й волны? Когда она наступит, будет ли она? Если вакцинации мы добьемся 70%, то волны не будет. А естественный иммунитет сколько? По последним данным. Естественный иммунитет сколько сейчас? Как? Естественный иммунитет сколько по последним данным? Коллективный. Которые переболели. 38. 38%. Да? Коллеги, давайте без вопросов. К сожалению, Алмкадыр Саирзович, у него встреча в час, он не фальшивый успевает. ПЦР, есть проблемы с фальшивыми ПЦРами? Мы правоохранительные органы уже отдали, которые уже занимаются. То есть есть такие случаи? Да, случаи. Сколько процентов они составляют от общего ПЦР? Ну, 0,01%. Мало.
Коллеги, Все, спасибо. заместители министра дополнительно дадут информацию. Это ложно отрицательно или ложно Ложно отрицательно. Коллеги, там есть вопросы-ответов. Пожалуйста, задавайте вопросы. И поэтому этот иммунитет намного сильнее и остается намного дольше. Поэтому намного лучше провакцинироваться, потому что с помощью вакцины еще человек не только защищает себя от заражения в будущем, но также защищает себя от более серьезного течения этого заболевания в будущем. И самое главное еще, этот человек может себя защитить от смерти от коронавируса, даже если этот человек до этого переболел. В принципе, любая вакцина, любая одобренная ВОЗ вакцина поможет поднять иммунитет и сделать иммунный ответ в организме высокий, который полностью предохранит заболевание или госпитализацию или смерть в будущем. Спасибо. Доктор Мусина. Спасибо большое. Безусловно, я совершенно согласна, что все вакцины, которые сейчас в настоящее время включены в список вакцин для чрезвычайного использования ВОЗ, были проанализированы все данные тщательно независимым комитетом экспертов ВОЗ, и все эти вакцины отвечают определенным стандартам по их эффективности и безопасности. Все они эффективны, и если мы говорим об эффективности, то необходимо понимать, эффективны в отношении чего. Они эффективны для того, чтобы достичь нашей основной цели. Это снизить тяжелые заболевания от ковида и снизить смертность от ковида. Это была нашей первой задачей в программе вакцинации, которая была поставлена стратегической консультативной группой экспертов ВОЗ. И наши целевые группы были определены, целевые группы для приоритетной вакцинации были определены именно с этими целями. И мы сейчас видим и на основании клинических испытаний, которые проводились в отношении этих вакцин, и на основании тех исследований, которые проводились после начала их широкого использования во многих странах, что эти вакцины выполняют эти функции и являются эффективными в предотвращении тяжелых заболеваний, в предотвращении смертей. Сейчас все больше и больше появляется данных о том, что эти вакцины также снижают риск инфицирования вирусом COVID, как в случае получения этого вируса обычным способом. Сейчас, подожди, еще коллеги. Сейчас, подожди. Биздин иш-чара биринчи эмес, анткени өзүңүздөр билесиздер, биздин коммуникациялык стратегия иштеп чыккан. Ушул коммуникациялыктын стратегиясында эң биринчи ушу калкыбызга маалымат берүү. Анан бүгүн өзүңүздөр айткандай, вакцинанын саны да көбөйүп атат. Бир гана баягы бир эле вакцина эмес, биз ушу өзүбүздүн калкыбызга өздөрүнүн да каалоосу менен баягы тандоо дагы ушундай мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан биз башында эле айтканбыз, эң биринчи бизге жана кепилдик берген безопасность, эффективность боюнча ушул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун ошо тизмесине кирген жана тастыктоосун алган вакциналарды гана колдонобуз деп. Биз ушу Sinopharm вакцинасынан баштаганбыз. Эми бул вакцина май айында да ошол жанагы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун өзүнүн тастыктоосун алды. Андан тышкары биз AstraZeneca'дан келип, бир айдын ичинде биз баштап жасап атабыз. Бул вакциналар ошо март айында эле, жылдын башында эле эң биринчилерден болуп, ошо Moderna,
Pfizer жана AstraZeneca производительдеринин вакциналары эң биринчи болуп кирип жанагы өзүнүн баягы профиль безопасность эффективность менен тастыктаганда, анан азыр биз ушул бүгүнкү иш-чараны баягы сиздер маалыматты биздин медициналык кызматкерлерден алып атасыңар, министрликтен алып атасыңар, ар бир мындай бир өздөрүнүн баягы кандидат медицинских наук, доцент, профессор, биздин улуу урматтуу дарыгерлерден алып атасыздар. Бирок дагы эле баягы суроо көп да, эмнеге бул AstraZeneca боюнча, дагы эле ошо Sinopharm боюнча, же болбосо башка келе турган вопростор боюнча эмне үчүн ушу жанагы вакцина алгандан кийин температуралары жогору болуп кетип атат, бизде система кандай, дагы эле суроолор болуп атат. Биз март айында кечигип калдыкпы, башка өлкөлөр салыштырмалуу 70% камтып койду, бизде ошо стратегия кандай коюлган, кандай жетишкендиктер болду деп, ошого эми биз бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперттеринин баягы өздөрүнүн көз карашын алдык да. Бүгүн өздөрүнүн мнениясы мына бүгүн 25% биринчи дозасы, 17% экинчи дозасына жетип калдык деп атабыз. Өзүңүздөр билесиздер, биздики 70%ды камташыбыз керек да. Ошон үчүн бүгүн биз ушу баягы сиздерге ошол эксперттердин көз карашын, сиздер дагы ушу кандай десем баягы жеткиликтүү болуп, ошо маалыматты дагы биздин элибизге дагы ушу таратыш үчүн бүгүнкү ушу иш-чараны ошо биздин ВОЗ, ЮНИСЕФ жана биздин министрлик менен кошо уюштуруп ушу өткөрүп атабыз. Айта кетсеңиз, спутник V вакцинасында алышты, анысы ВОЗдун тизмесине кирген эмес? Эми бул спутник V-ни болсо өзүңүздөр билесиздер, жылдын башынан биздин гана өлкө эмес, көп эле өлкө өзүнүн 95% деп тастыктап, бүт Россия миллион деген калкына жазап, андан тышкары башка өлкөлөр дагы ошол спутник V-ге спрос болгон, Россия Федерациясынын вакцинасы деп. Ошон үчүн биздин өлкө дагы ошондой өздүн каражатына сатып алганга дагы ошо 120 000 дозаны сатып алып келгенге дагы биз аракет кылып ошо калкыбызга бердик. Эми бул боюнча биз биринчи приоритеттик группалар дегенбиз, аны жашы жогору жана группа риска, өнөкөт оорулары баягы күчөп кетпеш үчүн жанагы биздин социалдык тармакта иштеген мугалимдерибиз, медициналык кызматкерлерибиз группа риска деп. Ошолорго именно ошо спутник V-ни баягы приоритеттик группага колдонгонго мүмкүнчүлүк болду. Азыр эми каттоосуна бул дагы 200дөй кандидат болгон башында ошо биз бүт ковид вакцинасын иштеп чыккан. Ошонун иргелип азыр 12 кандидаты каралып атат. Спутник V негизи июль айында алат деген маалыматыбыз бар болчу, бирок алар өзүнүн 3-чү жана жыйынтыктаган 4-чү фазасынын документтерин бул бүткүл дүйнөлүк саламаттык уюмуна тапшырып берген. Азыр эми жыйынтыктары чыгат. Дагы бир суроо бар. Азыр акысыз вакциналап атышпай, качандыр бир убакта акча төлөнө алганга болуп калабызбы? Эми ошого учур алып келет деп ойлойм. Анткени биз частный вакцинация биздин закондо да жазылган. Эгерде частный клиникаларда алабыз деген дагы баягы элдердин өзлөрүнүн дагы каалоолору бар. Биз аны жок дебейбиз. Ичине кирип пойдемте, там важная информация дают. Бир немене сурамай жооп коюшту, жана вакцинаны алгандан кийин кайсы мезгилде жөнүндө справка. Давайте, заходите там. Один маленький вопрос. Давайте я потом буду всем доступна. Давайте потом. Пожалуйста, не спешите этими вопросами, мы будем. И в настоящее время проводятся исследования на больших группах людей во многих странах для того, чтобы оценить длительность защиты против ковид после вакцинации, которая оценивается не по наличию или отсутствию антител, а по количеству человек, которые заболели среди вакцинированных по сравнению с невакцинированными, особенно те, которые заболели тяжелыми формами инфекции, госпитализации или случились смертельные исходы. Так вот, в настоящее время у нас пока нет данных о том, что напряженность, что защита после вакцинации действительно снижается. Мы не видим роста госпитализаций или смертельных исходов, особенно среди привитых. И включая такие страны, которые привили большую часть населения, такие как Израиль, такие как Великобритания, мы не видим
роста госпитализации, мы не видим роста смертельных исходов этого заболевания. В отношении же... Ну да, наверное, я ответила. Да. Спасибо. Следующий вопрос в чате. Можно ли считать безопасными вакцины, применяемые для вакцинации в Кыргызстане? Вопрос к министерству и к экспертам. Улыб Исманович, безопасны ли вакцины в Кыргызстане? Да, спасибо, Бахтишевич, за вопрос. Естественно, если страны, одобренные ВОЗом вакцины, еще применяются, которые применяются у нас в Кыргызстане, безопасности. То есть я хочу привести пример, если 600 тысяч, около 600 тысяч вакцинированных сейчас в Кыргызстане, то есть малое количество, которое Алмукадыр Савидович тоже сказал, по AstraZeneca, которые солдаты у нас вакцинировались, и у них появились побочные явления, то есть это головная боль и температура. И я хочу привести один пример журналистам и всем. За 5 месяцев в Кыргызстане у нас ДТП, авария, то есть произошло 26 076 случаев аварий. Из них 233 случая смертельным исходом. То есть сравнить смертельные случаи и с вакцинированным, который сейчас в СМИ фейковых этих говорится. То есть мы вакцинация, то есть минимальный смертельный случай, то есть у нас смертельных случаев нет, но по сравнению с ДТП погибшими, которые 233 случая есть, то есть это несколько тысяч раз больше. И в том случае мы же не отказываемся от машины, мы же ездим же, правильно? То есть получается это... Спасибо за такой красочный пример. Также я хотел этот же вопрос адресовать нашим экспертам. Госпожа Сельсарбаева, да, поднимает руку. Слово вам. Спасибо. Да, я хотела бы немножко сказать про безопасность вакцин. На сегодня использовалось более 4,72 миллиарда доз вакцин. Это дозы вакцин во всем мире. Это разные вакцины, конечно. В основном это вакцины, одобренные ВОЗ на сегодняшний день. Каждый день сейчас, то есть вот сегодня, вчера, завтра, да, используется примерно 35 миллионов вакцин, вводится каждый день по всему миру. То есть у нас уже очень много данных об эффективности вакцин. На данный момент все вакцины, одобренные ВОЗ, очень безопасны. То есть если посмотреть на то, какие побочные эффекты они вызывают, в основном побочные эффекты для большинства этих вакцин – это нормальные побочные эффекты, которые обычные вакцины всегда вызывают. И опять же повторю, к таким эффектам относятся усталость, головная боль, мышечная боль, озноб, диарея, рвота, боль вместе инъекции, лихорадка. Если все это проходит в течение 1, 2, 3 дней, это абсолютно нормальные побочные эффекты, которые могут возникнуть у некоторых людей. У большинства людей, у большинства этих 4 миллиардов людей, которые провакцинировали по всему миру, у большинства этих людей не было никаких эффектов. Конечно же, у очень маленького количества людей, это очень-очень редко, есть какие-то долгосрочные эффекты. Например, такой эффект, о котором мы очень много слышим, это тромбы, сгустки крови, которые появляются у очень редкого количества людей. Если говорить по статистике, эти эффекты появляются только примерно от 3 до 4 человек на каждый миллион. Это очень-очень редко. По сравнению со всеми вакцинами, которые мы использовали до пандемии, это абсолютно нормальные цифры. То есть это нам говорит о том, что все вакцины, одобренные ВОЗ, они абсолютно безопасны.
Это вакцины, которые прошли все клинические испытания, все этапы клинических испытаний, и уже сейчас у нас имеются данные о вакцинации миллионов людей по всему миру. И мы видим, что эти вакцины абсолютно безопасны. Спасибо. Спасибо. У вас вопрос, да? Да, Бакый Чермашев, Хабар-24, Казахстан. У меня вопрос непосредственно госпоже Ишинапысовой. Скажите, в начале июля в Кыргызстан было доставлено 25 тысяч доз Казвак, вакцины, которая была изобретена в Казахстане. Скажите, на какой стадии сейчас идет адаптация этого препарата для местных пациентов и когда они смогут ее получить? Спасибо. Спасибо большое. Да, мы получили Казвак в количестве 25 тысяч доз, и на сегодняшний день, значит, они проходят то, что наш департамент лекарственных средств рассматривает все предоставленные документы, и мы уже запросили тоже недостающие документы. Значит, данная вакцина сейчас рассматривается также нашим независимым комитетом экспертов по иммунизации НТГ. Мы как получим рекомендацию, сразу начнем вакцинировать. Срок годности данной вакцины 6 месяцев. И, как вы, хочу для вашей информации, данная вакцина тоже предоставила документы ВОЗ для получения, значит, для вхождения в этот список ЧС. Примерный срок, когда может быть начата? Где-то примерно в течение, как мы получим одобрение НТГ, мы, значит, в течение недели начнем использовать данную вакцину. Спасибо. Спасибо. Коллеги, еще вопросы есть? Да, хорошо. По своему опыту, может быть, я не досмотрел, но я, например, не нашел исчерпывающей информации о противопоказаниях любой из вакцин, одобренных ВОЗ, но там вакцинированию и есть противопоказания, которые были приняты до этого, к предыдущим вакцинам. Почему я задаю этот вопрос? Потому что отсутствие подобной информации дает повод спекулировать на том, что есть там противопоказания для определенной категории людей, для там людей с нервными заболеваниями, может быть. Ну, то есть я веду к тому, что есть, вот может быть у ВОЗ или наш Минздрав, может быть, есть действительно список противопоказаний для того, чтобы не получать вакцину, и есть ли возможность эту информацию распространить, чтобы у журналистов и у других людей, спекулирующих на этой теме, не возникало желания самостоятельно расширять или сужать этот список? Спасибо за вопрос. Позвольте, я сначала его адресую доктору Мосиной и после этого доктору Баладжанову. Спасибо. Спасибо большое. У ВОЗ имеется стратегическая консультативная группа экспертов, которая дает все рекомендации для нас по использованию всех вакцин, включая вакцины против ковид. Эта группа экспертов разработала дорожную карту по приоритизации групп риска для вакцинации против ковид. И эта же группа экспертов разрабатывает рекомендации по каждой вакцине, которая включена в список ВОЗ для чрезвычайного использования. И в каждой из этих рекомендаций очень четко определены противопоказания. Но, возможно, создается впечатление, что их нет, потому что их очень мало. И практически каждой вакцине, каждому продукту, который сейчас получил это одобрение ВОЗ, у нас имеется одно основное противопоказание – это анафилактическая реакция на первую прививку. После анафилактической реакции на первую прививку вторую дозу такому человеку не вводят. Есть еще одно дополнительное противопоказание для вакцины AstraZeneca в связи вот с тем чрезвычайно редким осложнением, которое бывает очень редко. Это тромбоз с тромбоцитопенией, синдром тромбоза с тромбоцитопенией. И только для этой вакцины тоже чрезвычайно редко, если у человека развился такой синдром после первой дозы, то вторую дозу ему этой вакцины не вводят. Все, на этом список противопоказаний заканчивается. Помимо противопоказаний, для всех вакцин у нас есть так называемые меры предосторожности. То есть если у человека было одно из этих явлений, то необходимо поговорить с врачом о том, как ему необходимо вакцинироваться.
И обычно, когда мы говорим о мерах предосторожности, врач должен оценить риски этого человека заболеть, риски этого человека получить тяжелое осложнение, что, в общем-то, и не только те данные о заболеваниях или каких-то преморбидных состояниях у человека, но также эпидемиологическая ситуация в стране с коронавирусом и те потенциальные риски, которые человек может получить от вакцинации. Ну, к этой категории у нас, например, относится, если у человека была анафилактическая реакция на любую другую, не на вакцину против ковид, но на любую другую вакцину или любое другое лечение инъекционным препаратом, то в этом случае, безусловно, врач, оценив риски и пользу от вакцинации, наверное, рекомендует вакцинировать такого человека, однако в условиях стационара, и тогда как все остальные должны наблюдаться после прививки в течение 15 минут, наверное, за этим человеком можно наблюдать 30 минут и предупредят этого человека о любых других, о симптомах аллергической реакции, чтобы он обращался за немедленной медицинской помощью, если они возникнут. Например, острое фибрильное заболевание, то есть любое заболевание, которое сопровождается температурой тела выше, чем 38,5 градусов, врач может решить, что если для этого пациента не составляет труда прийти снова на вакцинацию, отложить вакцинацию до выздоровления. Третья категория – это лица, которые получают терапию антикоагулянтами или у которых имеется тромбоцитопения. Опять же, их можно прививать и нужно прививать, но, опять же, такие прививки должны проводиться под наблюдением, поскольку у таких людей может произойти кровоизлияние из-за инъекции. Вот, собственно говоря, и весь список. Но еще один является беременность. И рекомендации ВОЗ о том, что вакцинация беременных должна проводиться, если польза от вакцинации превышает риски. И, безусловно, в странах, где сейчас идет рост заболеваемости, ковид, где высокие уровни заболеваемости, смертности от ковид, и с учетом современных знаний, которые у нас сегодня есть, что ковид является беременных женщин, особенно тех категорий, которые более старшего возраста, с высоким индексом массы тела или имеют гипертонию, то, безусловно, в очень многих странах польза от вакцинации перевешивает все потенциальные риски, которые связаны только с тем, что мы, беременные женщины, не были включены в клинические испытания, у нас нет полных данных по безопасности вакцинации для них. Спасибо большое. Спасибо. Доктор Бабаджанов, можете дополнить национальными... Да, спасибо, Людмила, она в основном все уже отметила. Я вам скажу здесь, почему вот вы говорите, общих противопоказаний нет. Почему? Потому что вакцины новые, опыт использования их новый, это год-два всего. И затем они как бы с корабля на бал. То есть вакцина поступила, и завтра мы должны ее уже пускать в массу, чтобы такая чрезвычайная ситуация. И каждой вакцине есть свои рекомендации, потому что мы смотрим, какие клинические испытания проводились. Ну, допустим, они говорят, до 18 лет мы клинических испытаний нет. Значит, все, противопоказаний до 18 лет у этой вакцины нет. То есть каждой вакцине нужно подходить индивидуально. Это первое. Но есть абсолютные, есть относительные противопоказания. Да? Вот абсолютные — это то, что нет еще клинических данных. Допустим, по некоторым вакцинам, говорит, мы клинических испытаний у беременных не проводилось, значит, это является, в общем-то, противопоказанием, пока не будет у нас достаточно клинических данных испытаний. Второе, любое обострение каких-то хронических заболеваний, вот сегодня говорили о темпах, я своих коллег призываю не торопиться, каждому индивидуальному случаю подходить индивидуально. То есть мы прививаем не детское население, не организованный контингент, а взрослое население, 30-40% которых имеет массу хронических заболеваний. Поэтому в каждом индивидуальном случае он должен быть осмотрен. То есть любое обострение хронического какого-то заболевания, будь то приступ бронхиальной астмы, там, сахарный, тромбоцитопения, какие-то вещи, то есть нужно ввести в ремиссию, не торопиться. Достичь стабилизации состояния, а потом уже прививать. Понимаете, вирусный. Это такое золотое правило. И каждый врачи, когда принимают решение, что вакцинировать или нет, они должны полностью его осмотреть, посмотреть какие-то параметры, особенно, допустим, те же самые сердечно-сосудистыми заболеваниями, что они принимают, какие. Ну, конечно, абсолютно это любые тяжелые аллергические заболевания, не только анафилактический шок, да, но аллергические заболевания на компоненты вакцины когда-то.
То есть у нас взрослое население вакцинацию в таком объеме не получало. Поэтому сегодня опыт такой клинических данных мало. И поэтому здесь нужно быть очень осторожным. И вот поэтому вы справились, что нет таких каких-то конкретных общих рекомендаций. В каждом индивидуальном случае надо подходить индивидуально. И плюс они требуют более длительного наблюдения, там, не 15, 20, 30 минут. И поэтому та группа, которая вакцинирует, на них нагрузка, если, допустим, организованное население, одна мобильная группа может 150-200 человек привить, то здесь нужно определенные какие-то гарантии ставить, чтобы не торопиться, а самое главное, чтобы это было качественно и не спровоцировать какие-то побочные проявления. Спасибо. Спасибо. Да, хорошо. Редакция «Кактус Медиа», Марина Мирошник. У меня вопрос к Гульбаре Ишинапысовой по поводу вакцины AstraZeneca. Вот ту партию вакцин, которую мы получили из Азербайджана, у нее срок годности заканчивается в конце августа, а партия Полиниковакс в конце сентября. Вот Минздрав успеет использовать все дозы, и почему с таким сроком годности были завезены вакцины? Спасибо. С таким сроком эти вакцины, как вы сами понимаете, они экстренно, в короткий период готовятся, и потребность в них большой для всех стран, и для нашей страны тоже мы попадаем в какие-то раунды распределения. И поэтому эти вакцины сроком годности от 3 до 6 месяцев, и мы сейчас, конечно, меняем свою стратегию, мы будем больше, значит, предлагать эту вакцину, и, наверное, завтра даже на республиканском штабе будем рассматривать вопрос, чтобы в скорейшие сроки регионы именно использовали эти дозы. Мы получили, значит, 220 тысяч доз AstraZeneca в рамках COVAX, которые рассчитаны на более 100 тысяч человек. И надеемся, что до 30 июля, до 31 сентября постараемся использовать данные дозы. Спасибо. Спасибо. Кто-то еще руку тянул, да? Если это, я тогда зачитаю вопрос из чата. Есть ли детальная статистика по районам или городам? Вопрос министерству. Область Ночь. Вопрос вам больше подходит. Да, спасибо за вопрос. Да, естественно, мы ведем полностью статистику по всему Кыргызстану и 7 областям и 2 городам, это город Бишкек и город Ош. То есть статистику в онлайн режиме можно посмотреть любой человек по полу, по возрасту, всех мы обеспечиваем. То есть до этого Алмукадыр Савидович в своей докладе тоже говорил, то есть 44% где-то районы, которые 3 района подчеркнул, это Мохатский, Каракульчинский и Джунгальский районы. То есть эти 3 района могут в кратчайшие сроки попасть в зеленую зону. Как Назира Булатовна вручили эту сертификат «Зеленая зона». И, к сожалению, у нас тоже район есть, который меньше всего по республике. Это районы в Чуйской области, Соклукский, Аламединский и город Каракуль. То есть 10% получили вакцинацию первой дозы. Мы стараемся, чтобы все области, и все районы, и все села, и все министерства, чтобы попали в зеленую зону. Спасибо. Спасибо. Я зачитаю еще один вопрос из чата. Вопрос к представителям ЮНИСЕФ. Планируются ли дальнейшие поставки вакцин в Кыргызстан в рамках программы COVAX, и будет ли меняться в дальнейшем список поставляемых вакцин? Thank you, colleagues. I can confirm that the country is actively participating in the COVAX facility. The rounds are announced continuously, and every time a round of allocations are announced,
the government has a decision whether they would like to make use of that round or not, given the current epidemiological context in the country. And the government is quite responsive to these requests from COVAX. At the moment, we're expecting a COVAX donation on Pfizer to arrive into the country, and all preparations are underway to make sure that the required cold chain is in place for that donation to arrive. Thanks. Здравствуйте. Кыргызстан очень активно участвует в инициативе COVAX, и доставка той или иной вакцины в страну зависит также от того, подаст ли страна заявку на тот или иной раунд распределения. Сейчас на очереди, и это решение страны зависит от того, от контекста развития событий с ковидом в стране. И сейчас на очереди в страну поступление вакцин от Pfizer, но для их доставки в страну требуется обеспечение холодной цепи, и работа над этим ведется. И как только она будет обеспечена, будут уже конкретные работы по доставке. Спасибо. Thank you, Mr. David. Еще один вопрос из чата, это вопрос министерству и экспертам. Какова вероятность, что в Кыргызстане будет следующая волна COVID-19 и когда вы ее прогнозируете? Такой же вопрос по миру. И второй дополнительный вопрос в этом же контексте. Действует ли вакцина против новых штаммов? Касательно Кыргызстана, Зурдин Шарипович, прокомментируйте. А вопрос по миру я хотел бы обратиться к нашим международным экспертам. Да, здравствуйте. В последнее время вот это показатели наши всем это доступным средствам массовой информации имеются, и понедельные показатели тоже показывают. Каждая неделя уже снижается, и по сравнению с началом июля месяца сейчас почти 5 раз меньше количество случаев регистрируется. По моделированию мы совместно делаем рабочую группу, там уже тоже вот это снижение показывает. Мы сейчас это не беремся делать прогноз долгосрочный, но мы делаем на 2 недели, но в течение вот этих 2 недель вот этот уровень будет это снижаться. А почему долгосрочную сразу не можем делать? Потому что там очень много других факторов тоже есть. Например, тот же изменение штаммов, они будут это как бы то, что имеющийся вот этот уровень антител, сейчас выработанные антитела, вот это новые штаммы могут ли преодолеть. От этого тоже зависит, как будет вести вот это новые штаммы и так далее. Вот такова эта ситуация по прогнозам. На ближайшей неделе это у нас прогнозируется снижение. Спасибо. Спасибо. Доктор Мосина, есть ли информация о том, что будет с нами в будущем в контексте ковида? Спасибо. Спасибо. Мир впервые столкнулся, ну, по крайней мере, за последние, наверное, сотни, десятки лет с такой беспрецедентной пандемией, которая вызвана новым вирусом, с которым человечество раньше не встречалось, и поэтому очень много неизвестного, и исследования проводятся во всех странах мира, многими научными сообществами, в том числе поддерживается ВОЗ для того, чтобы лучше понять все аспекты этой эпидемии. И поэтому какие-то долгосрочные прогнозы делать достаточно сложно. Но что мы знаем о ситуации в различных странах с различными уровнями вакцинации, потому что у нас сейчас есть страны, которые привили практически все население, есть страны, которые добились успехов в использовании практически всей вакцины, которые они получили, как это случилось в Кыргызстане, но более низкий уровень охвата по сравнению с полным населением связан с тем, что у них не было достаточного количества вакцин.
И есть страны, которые только-только начали вакцинацию, и ввиду того, что есть очень сильное сопротивление вакцинации, достигли очень низких показателей охвата, гораздо ниже, чем в Кыргызстане. Поэтому еще раз мы хотели бы подчеркнуть, что это было успехом программы вакцинации, системы здравоохранения и Министерства здравоохранения в достижении высоких охватов. Но сравнительные данные по этим странам показывают, что достижение как минимум 50% охвата всего населения вакцинацией позволит увидеть снижение тяжелых случаев госпитализации и смертности. Потому что когда мы говорим о пандемии, мы должны четко различать вот эти две вещи. Одно дело распространение инфицирования, распространение вируса, что само по себе нехорошо. Но второе дело – это когда вирус вызывает тяжелые заболевания, когда вирус вызывает тяжелую госпитализацию. И сейчас мы видим, что ситуация в странах также с заболеваемостью, с распространением вируса меняется в связи с распространением новых вариантов вируса, которые мутируют и которые, например, получают свойство легче передаваться, инфицировать или, например, вызывать более тяжелые заболевания. Но по-прежнему хорошая новость заключается в том, что исследования, проведенные в нескольких странах, демонстрируют, что если мы говорим об эффективности в предотвращении тяжелых форм, госпитализаций, смертности, вакцины, которые включены в список ВОЗ для использования в чрезвычайных ситуациях, по-прежнему эффективны даже с новыми вариантами, включая вариант Дельта. И вот мне бы хотелось привести вам данные из последних исследований, которые были опубликованы. Так, например, исследования, которые проводились в Великобритании, показали, что эффективность полной вакцинации в предотвращении симптоматического заболевания, вызываемое генетической линией Дельта, 88%. Исследования, которые провели в Израиле, показали, что да, есть некоторое снижение эффективности в предотвращении инфицирования, то есть когда человек может получить вирус, носить его и даже иногда распространять другим. Он по-прежнему, такое инфицирование гораздо ниже среди вакцинированных, чем среди невакцинированных, на 50% ниже. Но несколько снижается эффективность вакцинации в этом. Однако эффективность полной вакцинации в предотвращении тяжелых болезней, госпитализации 93%, по данным Израиля. Именно варианта Дельта. И вот последнее исследование, которое было опубликовано в Канаде, аналогично были проведены исследования об эффективности, то есть не клинические испытания, а популяционные исследования, когда проводилась вакцинация населения и сравнивалась заболеваемость населения привитого и непривитого, вот эффективность составила 87% против дельта в предотвращении тяжелых симптоматических заболеваний. Поэтому это очень хорошие новости. Несмотря на распространение вот тех вариантов, которые у нас сейчас есть, COVID-19, вакцинация по-прежнему работает. И, разумеется, та ситуация, которая будет в странах, во многой степени будет зависеть от того, насколько хорошо привито население, и в первую очередь те группы, которые страдают от тяжелых последствий COVID. И ВОЗ определил эти группы. Мы говорим о том, что в первую очередь должны быть привиты медицинские работники, потому что нам необходимо, чтобы система здравоохранения работала без перебоев и оказывала помощь пострадавшим COVID, и чтобы медицинские работники, безусловно, не могли передать, по крайней мере, снизилась возможность передачи инфекции восприимчивым пациентам. Это пожилые люди, которые имеют наибольший риск тяжело заболеть и умереть от этой инфекции. Это более молодые люди с хроническими заболеваниями, у которых тоже высокий риск заработать тяжелую инфекцию, а также определенные социально-демографические группы, которые каждая страна определяет сама,
которые, возможно, в силу каких-то причин имеют сниженный доступ к услугам здравоохранения и поэтому не могут получить вовремя медицинскую помощь и тоже имеют высокий риск умереть от инфекции. Спасибо большое. Спасибо. У нас остается очень мало времени, поэтому я зачитаю еще один вопрос. И те вопросы, которые были в чате и остались неотвеченными, мы обязательно на них ответим. Следующий вопрос Министерства здравоохранения. Как отметили международные эксперты коммуникации, предоставление достаточного количества информации населению страны является главным способом убеждения населения для принятия решения о вакцинации. Пока коммуникационная активность министерства проигрывает в информационном поле, по крайней мере в интернете. Расскажите, какие у вас планы по наращиванию коммуникации с населением и как вы оцениваете нынешнюю активность? Я хотел бы направить этот вопрос Нурле Алмазбековой Ниалтамышевой. Прошу. Большое спасибо. Дело в том, что в феврале месяце был подписан, разработан в Кыргызстане национальный план по вакцинации, и сразу же для продвижения данного национального плана был разработан коммуникационный план именно на спрос на вакцинацию. При написании разработки коммуникационного плана, конечно, нам помогали наши международные эксперты с ЮНИСЕФ, Всемирной организации здравоохранения. И согласно этому плану мы начали продвигать вакцинацию. И, конечно, было очень много вопросов, потому что были моменты, когда были перерывы поставки вакцины в нашу страну. Это тоже несли свои такие риски. И в последующем мы думаем, что мы постарались дать для населения очень большую информацию в разном формате. Это через социальные сети, через сайт Министерства здравоохранения, Республиканского центра укрепления здоровья. Кроме этого, у нас были организованы брифинги, и на этих брифингах у нас выступают тоже наши специалисты, которые, это узкие специалисты, которые более подробно говорят, рассказывают о противопоказаниях для населения именно по вакцинации. Кроме этого, я не буду перечислять, огромная работа проводится. Это не первая площадка, где мы встречаемся с нашими журналистами. Было уже организовано очень много встреч с нашими журналистами, где вы задавали эти же вопросы, которые мы слышали и сегодня. Я бы еще хотела поблагодарить наших журналистов, тех журналистов, которые на своем опыте показали, что они вакцинировались. И в своих социальных сетях везде они продвигают именно вакцинацию. И мне кажется, вот именно то, что вы сказали, вот то, что проиграли, не проиграли, вот в социальных сетях, мы одни, медицинские работники, не сможем это преодолеть. Нам необходима помощь от вас и от других наших всех партнеров. И только сообща мы сможем преодолеть вот именно вот эти проблемы именно по вакцинации. И поэтому я считаю, что та работа, которая проводится со стороны Министерства здравоохранения, при поддержке Всемирной организации здравоохранения, при ЮНИСЕФ и других партнеров проводится огромная работа в действительности. Но мы думаем, что в последующем мы продолжим наши мероприятия. И вот как сегодня сказал доктор Мосина, что если мы преодолели 25% вакцинации, то впереди стоит еще огромная работа, потому что после 30% есть еще другие проблемы. То есть есть уже сомневающие, есть отказники, и тут нам надо работать именно с целевыми нашими населением ключевым. Спасибо. Спасибо. А также я хотел дополнить, что вы уже все слышали, что министерство запустило национальную инициативу «Кыргызстан. Зеленая зона», и эта национальная инициатива, она объединяет усилия государственных органов, бизнеса, общества, населения в целом для решения стратегической задачи, это вакцинации не менее 70% взрослого населения. Нам необходимо постепенно вывести каждый офис, каждую улицу, квартал, район, микрорайон и так далее в зеленую зону, и Кыргызстан в целом. И в рамках этой инициативы мы разработали вот такой стикер. Этот стикер будет выдаваться всем учреждениям, где были вакцинированы не менее 70% сотрудников. Также мы запустили интерактивную цифровую карту, зеленую карту Кыргызстана, где организации могут самостоятельно отметить себя. И наша задача — это всем вместе окрасить ковидную карту Кыргызстана в зеленый цвет. Спасибо. Если вопросы кончились, и учитывая ограниченное время наших международных экспертов, я бы хотел, с вашего разрешения, закрыть сегодняшнее мероприятие, но, как отметил министр здравоохранения, мы надеемся, что подобного
рода мероприятия, подобный формат станет доброй традицией. В будущем мы будем намного чаще встречаться с вами по мере возникновения острых вопросов. Всем спасибо за участие. Всего